Крупнейшая река Европа, которая объединяет всем стран. Один а из таких ценных а и крупнейших органов является Одесса, один из а крутейших городов Украины. Одесса загибленная является. Не зря этот город на чужиной у моря. В Одессе находится много интересных и замечательных. Поэтому город должен иметься легко. Сегодня мы расскажем вам о них. Очень в детской области квадратных километров. Это самая вот, большая область нет. Одесская область включает себя 26 районов, 19 городов и 1125 сел. Область была образована 27 февраля 1932 года. Население 2,5 миллиона человек. Плотность населения 72 человека на квадратный километр. В этой области присутствует наибольшее этническое разнообразие. На территории области многих интеллектуальных видов, в том числе, что уже когда. В этом городе родилась знаменитая русская писа Оксана Бекона Фондера. И э, участник города городов Юрий Стоянов. В этом городе родился э, известный э, советский певец Леонид Утесов. Также Одесса очень славится своими художниками. Э, Самый великий из которых является э, играется Йосиф Бурдич. Здесь представлены его работы достопримечательностью Одессы является... является Одесской Это запутанные и самые крупные в мире подземные лабиринты. Их вина порядка 2500 километров. А в некоторых местах их длина достигает 100 метров. Ростовский дворец. Одесский национальный академический театр оперы и балета. А сейчас выступит наша одноклассница, певица Эмилия Жизнова.